Иногда, сидя дома в одиночестве, у каждого из нас бывает ощущение, что мы далеко не одни. Потому как что-то скрипнет на кухне, или же лежа без света в кровати, мы слышим странные шорохи, как будто кто-то, дождавшись момента, пока мы уснем, начинает свою ночную жизнь. Теодор Кони родился в 1888 году в Петербурге. Нет, не в северной столице России, а в штате Иллинойс, где есть город с точно таким же названием. Родителями мальчика были канадские иммигранты, владевшие небольшим магазинчиком с кабинных изделий. Увы, но Теодор родился слабым и очень часто болел. Однажды врач заявил его матери, что Теодор не доживет до 3 лет. Но несмотря на невеселые прогнозы, ребенок потихоньку рос, со временем превратившись в невысокого и удивительно худого молодого человека с грустными запавшими глазами. В 1888 году отец мальчика умер, и его мать, продав магазин, переехала с Теодором в Висконсин, а потом в Колорадо. А когда отложенные деньги иссякли, она устроилась работать экономкой. Из-за того, что мальчик постоянно болел, он очень редко посещал школу и серьезно отстал от одноклассников, которые то и дело издевались над ним, дав обидную кличку «Тощий Тедди». В итоге Кони так и не окончил школу. Но при этом Теодора нельзя было назвать глупым, потому что когда ему исполнилось 18 лет, мать нашла для него работу бухгалтером в одной из частных контор Денвера. Но случилось несчастье. В 1911 году умерла мать Теодора. Молодой человек остался совершенно один. Он впал в депрессию, бросил работу и отправился бродяжничать по стране. Теодор путешествовал из штата в штат, перебиваясь мелкими подработками. Но обычно Кони предпочитал просить милостыню, ночуя прямо на улице. То есть он стал обычным бездомным, которых в тот период в США было очень много. В 1941 году 58-летнего Теодора вновь занесло в Денвер. Там жил его старый приятель, бывший железнодорожник по имени Филипп Питерс. На тот момент Теодор находился в еще более бедственном положении, чем обычно, поэтому отправился к Филиппу, чтобы попросить у него немного денег или еды. Когда он добрался до его дома, то обнаружил, что задняя дверь не заперта, а в доме никого нет. Позже выяснится, что Филипп в это время находился в больнице Святого Антония, ухаживая там за своей женой Хелен, которая восстанавливалась после операции на шейке бедра. Кони и раньше промышлял воровством, поэтому он не постеснялся войти в дом старого друга, чтобы осмотреться. Будучи очень голодным, он первым делом заглянул в холодильник и обнаружил там приличные запасы еды. Подкрепившись, Теодор начал обыскивать дом в поисках ценных вещей. Но в ходе осмотра жилища Кони наткнулся на небольшой люк в потолке, который вел в крошечный чулан, где с трудом, но все же мог разместиться один человек. Чулан имел размеры небольшой одноместной палатки. Длина его была 2 метра, высота 70 сантиметров, а ширина 1,5 метра. И хотя чердак был покрыт паутиной и там было душно, он стал новым домом для Теодора. Филипп же бывал в доме наездами, что очень устраивало Кони. Вскоре местный Человек-паук выучил примерный график, по которому жил владелец дома, и они стали дружно жить вместе. Естественно, Питерс даже не догадывался о существовании еще одного жильца. Но 5 недель спустя Филипп немного приболел и перестал навещать жену. Теодор же безвылазно просидел на чердаке целых 2 дня. Не желая умирать голодной смертью, Кони решил рискнуть. Ночью он спустился из своего дома и отправился на кухню. И тут-то его и застукал хозяин дома. Филипп не был настроен на теплую беседу и потянулся за ножом, а Теодор схватился за тяжеленную чугунную плиту. Увы, победителем вышел Кони, который прибрался на месте преступления и подстроил все так, будто плита случайно упала на мужчину с антресолей. Затем Теодор забрался в свой тайник и стал ждать. Соседка Филиппа пришла навестить его только вечером следующего дня. Так как на стук в дверь никто не откликнулся, она заглянула в окно, и из ее уст раздался пронзительный крик. Прибывшая на место полиция не смогла обнаружить признаков взлома. Все окна и двери были заперты изнутри. Обыскивая дом, детективы увидели люк в потолке. Но он был так мал, что им даже не пришло в голову его осмотреть. Смерть Филиппа не походила на несчастный случай. Но полиции не оставалось ничего другого, кроме того, как закрыть дело, списав все на неловкость Питерса. Хелен, ставшая вдовой, вернулась домой через месяц. Со временем и она, и ее домработница стали замечать странные вещи, которые творились в ее доме. Откуда-то с потолка раздавались шорохи, пропадала еда, а вещи часто перемещались с одного места на другое. Однажды ночью Хелен встала с постели, чтобы налить себе воды, и она увидела в коридоре невысокую худую фигуру. Женщина охнула и тут же бросилась к выключателю, но когда зажегся свет, там уже никого не было.
Чуть позже соседские дети стали рассказывать Хелен, что в ее доме живет призрак, который иногда выглядывает из окна на втором этаже. И это окончательно убедило старушку, что в ее доме поселилось привидение. Перепуганная хозяйка собрала чемоданы и переехала к родственнице. Теодору некуда было податься, поэтому он продолжил жить в этом доме. И чтобы его никто не видел, он выбирался из жилища исключительно в темное время суток. А так как еда в доме закончилась и денег на нее у Кони не было, он стал потихоньку распродавать вещи из дома. Одной из этих вещей стала приметная настольная лампа, которую Теодор отнес в лавку старьевщика. И так совпало, что владелец магазина узнал ее. Ведь именно у него Филипп купил эту вещь несколько лет назад. Он задался вопросом, откуда у этого мужчины в обносках взялась такая редкая и ценная вещь. Владелец лавки выкупил лампу, но когда Коня ушел, он решил позвонить в полицию и рассказать о своих подозрениях. Полиция решила проверить информацию о возможной краже, ведь совсем недавно им как раз сообщали, что на его заднем дворе видели какого-то странного человека. Предварительно связавшись с Хелен и получив разрешение на осмотр, 30 июля 1942 года офицеры отправились в заброшенный дом. Когда они вошли внутрь, то услышали какой-то скрип и возню на крыше. Полицейские побежали на звук и увидели совершенно неожиданное зрелище. Из небольшого люка в потолке свисала нога. Офицеры потянули за нее и вытащили 59-летнего Теодора Кони. В тот день он злоупотребил алкоголем, поэтому потерял бдительность и немного не дошел до дома. Так и был пойман денверский Человек-паук. На Теодора Кони, который был одет в грязную рубашку, рваные брюки и затертые до дыр ботинки, надели наручники и доставили в полицейский участок, где он признался в убийстве своего старого друга. Все было бы в порядке, и Фил Питерс был бы жив, если бы он не поймал меня на краже еды. Я думал, он спит, я не хотел его убивать, но он захотел меня выдать, и я решил, или он, или я. Рассказывал на суде Теодор Кони. Теодор Кони был приговорен к пожизненному заключению. Он умер в тюремной больнице 16 мая 1967 года в возрасте 84 лет. Чуть позже его история ляжет в основу нескольких книг и сериалов. Теперь, услышав любой треск на кухне, я тут же бегу проверять, есть ли кто кроме меня дома. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наши соцсети ВК и Телеграм. До скорой встречи.